Здрасте. Мы сегодня попытаемся рассказать про викингов. Вот главный викинг, который не хочет почему-то в кадре сидеть, хотя мог бы на самом деле, и очень хорошо бы было с ним. О викингах сложно очень много легенд, и образ их достаточно сильно героизирован. Готовясь к этой программе, я понял, что самое точное сравнение, которое можно вытянуть из современного времени про историю викингов, это организованные преступные группировки. Да-да, на первый взгляд это может показаться, ну как так, бандиты 90-х и викинги. Но на самом деле преступники, бандиты взяли у викингов, конечно, сами того не зная, очень много. И мы сегодня пытаемся все это вот так шаг за шагом разобрать. Ну, давайте разберемся, откуда викинги вообще эти взялись, да, потому что, когда вы смотрите фильмы или там читаете какие-то заметки на полуисторических или иных любых сайтах про викингов, существует вот эта вот история: норвежские викинги, датские викинги, шведские викинги, исландские викинги. Но это, конечно, ерунда полная, потому что к моменту описываемых событий, а это 8 век, никаких государств Норвегии, Швеции, Дании и тем более Исландии не существует. И есть большая историческая общность, которую можно назвать сегодня скандинавами. А европейцы их называли норманами, то есть люди, которые пришли с севера. На Руси их назовут потом варягами, но, безусловно, их никто не разделял по принадлежностям шведов, датчан и норвежцев по причинам, которые я вам озвучил. Давайте посмотрим, что представляет из себя Европа к 793 году, а именно эта дата считается появлением викингов на европейской арене. В Европе есть несколько сильных государств. Ну, во-первых, королевство франков, где царствует, которым руководит Карл Великий, один из величайших монархов всех времен и народов. В Европе появляются арабы, которые захватывают Пиренейский полуостров. И он полностью арабский, никакой Испании, никакой Португалии нет. Есть Византия, осколок Великой Римской империи. Никто не умеет толком мореходствовать, и это будет главным преимуществом викингов. Идет какая-то торговля гужевым транспортом, но все это очень неорганизовано. Но тем не менее климат очень мягкий, он позволяет пахать землю, добывать какое-то зерно, есть охота, рыбалка, ну, в общем, все традиционные вещи. Вы понимаете, как выглядит скандинавский полуостров. Это достаточно суровый, негостеприимный край. Ничего там толком нет. Ну, есть, конечно, охота и собирательство, можно землепашеством каким-то заниматься, но эта земля гораздо беднее основной Европы. В культурном плане она ниже ее по развитию, потому что у франков уже есть право, у франков есть письменность, у франков есть религия, у них есть государство с налогами и сборами, у них есть армия. У викингов ничего этого нет. И вот эти племена живут достаточно бедно. Вот этот образ викинга, который на костре жарит мясо. Ну, дорогие мои, чтобы жарить мясо, его надо загнать, этого лося. И, в общем, это тоже наука не из легких. Почему у них топор, вот, например, это такие подобия викингских топоров? Но он же тоже не от хорошей жизни. Потому что меч — вещь дорогая, а франкский меч — его вообще практически не достать, и поэтому вот есть топоры. Потом появятся всякие шлемы, но пока это достаточно слабо организованное свободное общество. Это тоже очень важно, это общество свободных людей. И вот они живут в соседних фьордах. Очевидно, что можно земледелием заниматься, можно торговать друг с другом. Но чем ты будешь торговать, если, собственно, у тебя есть лось, и у того, значит, в соседнем фьорде есть лось. У тебя, значит, есть какое-то там зерно. Ну, все одинаково. То есть предпосылок для торговли друг с другом практически никаких нет. И поэтому начинается торговля, которая ведет викингов за море, которая ведет викингов от своих берегов. Понятно, что в любом обществе в какой-то момент появляется знать. Как она появляется? Она появляется по праву силы. Вообще, раннее средневековье, да и вообще средневековье, оно живет по очень простому принципу. У тебя собственность в руках только до того момента, пока ты ее можешь защитить. Это, кстати, абсолютно бандитские понятия. Да, если ты можешь как бы держать базар и ты можешь защищать свои активы, то они тебе принадлежат. А если нет, пришли более сильные люди, у тебя их забрали. И то же самое происходит у викингов. Викинги сбиваются в шайки. У шайки есть всегда главарь, который, значит, своих людей кормит, вводит их в бой. И какую-то добычу они, значит, между собой делят. И вот таким образом возникает первая элита у скандинавов,
скандинавов, у норманнов, давайте все-таки их норманами называть. Эта элита, естественно, начинает междоусобные войны друг с другом, но, повторюсь, самое главное ведь в войне — это не победа. В войне самое главное — это плоды этой войны. Ну вот убил ты соседей, значит, пришел к нему во фьорд. Ну что ты, угнал 2 коз, 3, значит, баранов. Ну это что, потерял 4 бойцов. Ну это разве это же бизнес? Нет, конечно, это никакой не бизнес. Это первая такая предпосылка, по которой викингам надо было устремиться к чужим рубежам. Второй момент — это перенаселение, да, но перенаселение опять-таки элитное. Что это значит? Вот есть какой-нибудь там, я не знаю, Харальд Толстый, а с другой стороны есть какой-нибудь Сигурд Тонкий. Вот у них, значит, есть по 3 сына. Наследует только один. Все остальные, извините, до свидания. Занимайтесь чем хотите, потому что вот у отца есть старший сын, он наследует вот такое вот германское право, да, потому что все-таки это германские племена, викинги, да, изначальные. Право, собственно, точно такое же. Что делать среднему сыну? Он, в общем, элита, да, он сын конунга или сын ярла. Ну а что ему делать-то? Что ему отдает? Коз, что ли, он будет сидеть пасти? Он не будет пасти коз, он начинает воевать, он начинает собирать свою бригаду. Бригада, повторюсь, не может грабить соседей, потому что взять у них, в общем-то, нечего. Это вторая предпосылка. И третья предпосылка — это корабль. Вот у меня в руках эта деревяшка бесполезная, она, конечно, к кораблю викингов никакого отношения вообще не имеет. Вот посмотрите, как выглядел дракар. Это главный боевой корабль викингов. Это судно может ходить вперед носом и назад кормой, что создает дикую мобильность. Второй момент — это парус. Посмотрите, как выглядели паруса у викингов. Это шерстяной парус. Почему он цветной? Он из разных кусков шерсти связан. Кроме того, у этого нет никаких весел, у дракара будут весла. Создание этого корабля, у которого еще был единый массивный киль, подобно созданию космического корабля в 20 веке. Это колоссальное преимущество, это колоссальная мобильность. Быстрота, ну, в тех реалиях, да, не в сегодняшнем, быстрота передвижения, потому что, ну, условно говоря, из Норвегии в Исландию, как считают историки, на дракаре можно было при хорошем попутном ветре доплыть за 5 дней, а при плохом за неделю, за 10 дней. Расстояния они покрывали колоссальные. Судно строилось таким образом, вот посмотрите, как устроены его доски. Оно было супер гибким, оно умело сопротивляться волне. Конечно, по сравнению с современными кораблями, да и с кораблями любого там 15-17 века, это посудина жалкая. Любой более-менее порыв ветра, давающий волну, мог перевернуть этот корабль, но тем не менее эти корабли были построены. Скандинавы научились ими управлять, и скандинавы понимают, что сначала можно от фьорда к фьорду путешествовать, а потом можно плыть куда-то дальше. И вот эти вот 3 фактора погнали скандинавов дальше. Скандинавы начали открывать для себя другие земли. 814 год. Это смерть Карла Великого и распад империи франков на 3 королевства. Потому что при Карле Великом атаковать франков было себе дороже. Потому что была регулярная армия, которая тебя бы изрубила в куски. И даже флот кое-какой был. А как только начался распад, началась потеря контроля над территориями, и викингам это очень помогло. Но перед тем, как мы начнем рассказывать вообще о походах викингов, давайте посмотрим, а как жили-то эти удивительные люди. Вот образ жизни, во-первых, что такое викинг? Викинг изначально это не обозначение нации, не обозначение рода, не обозначение даже семьи, это поход. Уйти в викинг — это значит уйти в поход. Но это тоже поход, не в смысле давайте мы пойдем в поход и посмотрим, какую землю. Это именно грабительский поход. То есть это такое бандитство, бандитизм. То есть это уйти в такое, значит, уйти в бандитский поход за добычей. Походы различались, были торговые походы, были походы, связанные с открытием каких-то новых земель и попыткой их захвата. Но в основном походы будут грабительские, и тоже я объясню потом почему. Что представляет из себя образ жизни норманов, образ жизни викингов? Это довольно скудное существование. Охота, кое-какое земледелие, рыбалка и разведение скота. Ну, то есть достаточно такое примитивное хозяйствование. Основа скандинавского общества — это семья. Есть независимый человек, который вместе со своей родней возделывает землю, ловит рыбу, и вот, значит, все они живут в огромном доме вместе со своей семьей, вместе с детьми, вместе с сыновьями, с женами, с дочерьми.
То есть это, в принципе, основа общества викингов. Это род или семья. Люди были они свободные, то есть не было никакого крепостного права, не существовало никаких податей и сборов. Во всех слоях скандинавского общества были развиты родственные связи. И это очень важный момент, потому что когда начиналось судилище, было очень важно, сколько у тебя родственников и сколько у тебя друзей, кто может за тебя держать базар, кто может за тебя говорить. И это тоже, в общем, особенность германского права, потому что виноват был не всегда тот, кто по-настоящему виноват. Ну, украл ты какую-нибудь корову, тебя вызвали на суд, а ты хорошо выглядишь, ты умеешь хорошо говорить. И за тебя 20 пацанов приходят, говорят, ну постойте, ну как Ингвар разве может корову украсть? Вы что, сумасшедшие, что ли? Он потрясающий мужик вообще. Мы знаем его все 20 человек, мы можем за него поручиться. Он абсолютно наш пацан. Ну а то тут какой-то человек вякает, мекает, говорит, ну корову мягу. Ну и украл, ничего ты попутал, сама к нему на двор, она ушла и все. И так далее. Среди викингов, которые были очень кровожадные, беспощадные злодеи, это совершенно без преувеличений, во внутренних судилищах у них самая высокая мера наказания, самая высшая мера наказания было изгнание. Никакой смертной казни не существовало. В то время как в остальной Европе люди смертной казнью просто распоряжались, как сходить налить стакан воды. У викингов этого не было. Что еще интересно? Роль женщины. Ну, мы понимаем, да, что это сейчас у нас одна ситуация в обществе с женщиной, а на протяжении многих веков женщины, в общем, были на вторых, на третьих, на четвертых ролях. Но существуют же эти поговорки о том, что, значит, лучше, если есть выбор, потерять коня или женщину, ну, конечно, от женщины терять, потому что какой от нее смысл, он только детей может рожать, а конь тебя увезет куда хочет. В семьях викингов, женщина была совершенно равноправным членом общества. Да, они фактически не правили, они не участвовали в судах, но женщина свободно распоряжалась своим имуществом, а главное, она свободно распоряжалась собой. Если она не захотела больше с ним жить, с Ингваром, с этим вот бородатым, она говорила, все, до свидания, всего доброго, спасибо большое, мы развелись. И это удивительно для раннего средневековья. Вообще, то, что происходило у викингов, свободные люди, свободные женщины и, например, полная демократия, как на территории исландского общества, когда люди собирались на тинг всем гуртом, вот сколько там было, 120 семей, собирались и решали, вот, например, там, вот эти топоры там мы можем сегодня покупать или продавать, ну или какие-то важные государственные решения, как землю поделить на острове, топоры, конечно, никого не интересовали. Это был единственный образчик демократии. Посмотрите, куда Скандинавия двинулась, да, потому что в Скандинавии потом это развивалось, а вот началось это здесь у викингов. Это удивительно на самом деле. Викинги всегда любили шумно отдохнуть. Главным священным праздником у них считался Йоль, день зимнего солнцестояния, который отмечается в декабре. В этот день викинги собирались на великий пир, чтобы вместе встретить солнце. Правила трапезы у них были свои, о чем свидетельствуют строчки одной из саг. У конунгов, которые жили в своих владениях и устраивали пиры, из одного кубка имели право пить только мужчины и женщины, которые являлись парой. А у викингов был закон пить на пирах всем вместе из одного кубка, то есть кубок их объединял. Говоря о праздниках и традициях, не стоит забывать про подарки. Запоминающимся для всех точно станет мягкий вкус 8-летнего шотландского виски, который достигается путем двойной выдержки. Не просто виски, а история со вкусом. Пару слов о жилище. Ну, это дома, которые строились где-то из плетеной лозы, где-то из глины. Ну, в общем, понятно, что у них был общий очаг, вокруг которого происходили пиршества. Ну, в принципе, жилища довольно убогие. У викингов нет денег. У них нет собственной монеты. Это удивительно, но это так. У них никакой монеты нет. У них есть разного рода ценности. Металлический топор, франкский меч, какой-нибудь там шлем франкский. Это ценности. И они, конечно, имеют цену выше денег. Шкуры тоже, пожалуйста. А деньги все были чужие. Деньги были арабские, деньги были франкские. Особо ценились бухарские деньги, потому что, наверное, в них было больше золота. Своей монеты нет, и вот в чужой монете они все свои сбережения, собственно говоря, и хранили. Это тоже довольно удивительный факт. Язык викингов древнескандинавский, то есть северогерманский фактически. На нем они говорят во всех регионах Скандинавии. На письме он изображается в виде рун. Здесь еще одна удивительная история. Вы не поверите, но вот есть такая штука. Bluetooth называется. Вы все пользуетесь им ежедневно. Он тоже связан с викингами. Потом в конце программы узнаете почему. Что такое руны? Ошибочно назвать руны алфавитом.
Руны — это не только алфавит, это магические знаки, магические обозначения, магические письмена. Вот на могилах, почему, например, очень важно для викинга было правильно похоронить предка и выставить камень с рунами. Да, понятно, что вы все наверняка, этот факт достаточно известный, что на стенах Святой Софии в Стамбуле руны есть, викинги топорами, значит, писали, здесь был Вася. В Афинах такой же камень стоит. Да, они приезжали, как бы, побандитствовали, значит, напрягли всех, бабло забрали и написали, здесь Вася был, все. Но на могильниках рунные камни совершенно другую функцию имели, потому что они были связаны с мифологией. У викингов мифология была достаточно жестокая. Вы наверняка знаете, да, что есть бог Тор, есть Один, есть Локи, это все существа, вот эти вот не существа, а божества этого северогерманского культа. Боги были очень человечные. То есть, в принципе, они друг с другом воевали, пили, значит, что-то друг у друга воровали. Локи вообще это практически аферист. Но весь божественный сон, он был очень темным. И вот, собственно, что такое рунный камень на могиле предка? Предка было важно захоронить, потому что он потом, если ты его неправильно похоронишь, он тебя вылезет и сожрет. Потому что, есть нечего, а ты есть. И поэтому надо обязательно очень правильно по-пацански захоронить своего родственника. Он действительно может вылезти и натворить кучу бед. Поэтому эти рунные камни с надписями «Не вылезай». Там, конечно, не так, наверное, было написано, но это заклятия, которые накладывались на могилы. Вот, вообще, бытование викингов, оно же очень простое. Земли мало. Вот ты идешь, например, с топором, и идет какой-то неизвестный тебе человек. С ним немедленно надо вступить в битву и желательно его, значит, убить. По каким причинам? Если ты его не знаешь, это значит, что это чувак из соседнего фьорда. И он пришел у тебя что-то отнять. Поэтому его надо зарубить, защитить свое имущество. Но это может быть не чувак какой-то с соседнего фьорда. Это может быть Тор. А может быть это Один. Вселился он просто вот в человеческую сущность. Тогда он тебя, конечно, зарубит. И это тоже очень хорошо. Потому что все погибшие с мечом в руках, все погибшие на войне попадают в Вальгаллу. С натяжкой можно сказать, что это подобие того, что в христианстве называют рай, но в принципе это так. Вальгалла — это специальный чертог, где сидят божества и где сидят погибшие в бою. Они там бесконечно пируют, они слушают саги, значит, скальды им какие-то, значит, песни поют, мед, значит, пенный, и все это продолжается бесконечно. Что интересно, в Вальгаллу, и об этом мало говорится, но это так, в Вальгаллу попадало две категории померших. Первая категория — это воины, и вторая — женщины, которые погибали при родах. То есть женщина, которая рожала и умерла, она тоже попадает в Вальгаллу. И, в общем, вот они там все сидят. Женщина, мужчина, значит, в верховный сон божеств, все пируют, это потрясающая вещь. И нет ничего круче погибнуть с мечом в руках. Вообще, дожить до старости, это, конечно, очень не повезло. Потому что, дед, ты больной, ладно, тебя дети содержат, в поход ты идти не можешь. А самое главное, что ты, когда умрешь, ты попадешь к женщине по имени Хел. Вот отсюда слово ад. Это темное подземелье, где, значит, такая синяя баклажанного цвета темнота, и там, в общем, мир теней. Вот ты туда попадешь. И это, конечно, тяжело. Сигурд мужик хороший, ему, конечно, там 56, он уже дед. Жалко, конечно, что он не погиб. Что делать? Слушайте, мужик-то он хороший. Поэтому погибнуть с оружием в руках, погибнуть в последнем походе — это очень круто. Круче этого совершенно ничего нет. И это еще одно оправдание безжалостности и бесстрашия викингов. Потому что, что терять? Дома у тебя что, коза, 2 глинобитных горшка и вот этот кружочек из бухары, значит, который там монетой называется. А здесь ты можешь вообще награбить все, чего хочешь, получить лучших женщин. А если тебя убьют, ты в Вальгаллу попал. Разве же это плохо? Конечно, это хорошо. И это еще одно движение, которого не было уже в Европе. Потому что это совершенно другое общество. Оно к человеческой жизни по-другому относится. С мифологией связано и такое понятие, как берсеркер. По преданиям, и я часто об этом читаю, это люди, которые в бою были настолько бесстрашны, что рубили всех, их рубили тоже, но их вообще невозможно было остановить, потому что они пили какой-то специальный отвар мухоморов. Я, в общем, не верю в отвар из мухоморов. Я думаю, что эти самые берсеркеры — это люди с довольно подвижной психикой, которые во время боя впадали в такой ажиотаж. Вы сейчас можете в октагон современный посмотреть. Видно же, что один боец бьется, потому что он умеет, а есть человек, который впадает в раж. И вот эти люди, это тоже была категория людей битвы. Они в битве получали такой экстаз,
наверное, сопоставимы с сексуальным. И они просто бежали рубить друг друга как угодно, совершенно при этом ничего не понимая. Вот такая категория была, и, собственно, о них тоже слагали саги и всякие разные повествования. Ну и чтобы закончить с мифологией, да, конечно, у викингов был еще один совершенно ужасающий культ — это жертвоприношение. Были жертвоприношения, что называется, первого уровня, когда убивали козу или какую-нибудь корову, и эту жертву съедали жрецы. Таким образом, через них, значит, пытались задобрить богов. Были человеческие жертвоприношения. Когда-то приносили своих соплеменников, когда-то даже там королей приносили, чтобы спасти... Королей не было никаких, королей конунгов, да, чтобы спасти эту территорию от ужасной засухи. Когда уже викинги поехали в Европу, они совершенно... вообще без тени сомнений развешивали людей на деревьях как гирлянды, принося их богу Одину. Ну что своих-то приносить, вот сколько тут чужих. И это еще один момент, да, что викинги, в общем, не то, что они были вот упыри, они говорят, мы упыри, да, вы знаете, мы упыри, приятно познакомиться. Нет, они просто так жили. Вот у них были такие понятия, да, по-другому этот кодекс объяснить нельзя. Человеческое жертвоприношение, скудная земля, сильный владеет всем по праву сильного. Раз вы слабые, значит, мы у вас все будем забирать. Ну и плюс вот эти вот корабли, да, о которых я уже сказал. И, в общем, вот такое вот общество викингов. Я начал говорить про поэзию. Есть... у викингов нет литературы, потому что, в общем, нет практически письменности. Да, руны еще присутствуют только как вот эти магические начертания. Есть саги. Саги бывают двух типов. Есть семейные саги, повествования о каком-нибудь Ролле Синебрюхом и его путешествии за три моря. Да? Есть фальшивые саги. Это когда путешествие Ролле Синебрюхова за три моря и убиение им дракона. Да, понятно, никаких драконов нет, но вот такое вот, значит. Или там волшебного какого-то змея. И скальдическая поэзия. Скальдическая поэзия — это вообще совершенно удивительная вещь. Она, на первый взгляд, когда ее читаешь, она абсолютно бессмысленная. Потому что истинные названия предметов, они подменены. Условно говоря, не корабль, а там конь моря, да, или, например, условно, или какой-нибудь там бык моря. Не человек, да, а, условно говоря, тот, кто скачет на быке моря, да, ну, понятно, человек, который плывет в корабле. Вот такие вещи, они все очень запутанные, они бессистемные, в них отсутствует рифма. Зачем вообще эти саги были длиннющие, да, зачем была эта скальдическая поэзия? Зима, дорогие друзья, зима. Что делать зимой? Netflix никакого не существует. И вот вместо Netflix используются скальды. Вот, значит, конунг сидит во главе стола. Здесь там простые дружинники, здесь ярлы сидят, значит, действительно зажарили, значит, лося, поели, выпили. И конунг говорит, ну, давайте послушаем скальда. И скальд заводил на 1,5 часа. Хочу вам рассказать. И пошла вот эта вот вся петрушка. Длинные зимние ночи. Делать нечего. Это позже они привезут шахматы, это позже они еще привезут какие-то там настольные игры. Ничего этого не существует. Единственная настольная игра — это на столе два викинга друг друга, например, порубали в каком-то споре. Это очень прикольно посмотреть, всем это интересно, здорово. Но это все равно кровь, и людей мало, это бойцы, что ими, как бы, ну, ими же дорожат. Но развлекаться надо. Во все времена, вы знаете, человечество хочет развлекаться. И вот эти скальды, они ценились так же, как сильные воины. Потому что скальда можно взять с собой в викинг, да, можно взять с собой в поход. И он будет, значит, затирать, пока вот эта волна ужасная, туман, он будет затирать вот эти вот саги и таким образом держать боевой дух людей. Поэтому скальды — это очень важные персонажи. С одной стороны, они развлекали элиту викингов, с другой стороны, они поднимали моральный дух, с третьей, и для нас очень важной стороны, из уст в уста они передавали эти предания. Есть два выдающихся памятника, это младшая Эдда и старшая Эдда. Я потом к старшей Эдде вернусь. Это описание, условно говоря, бытописание богов и героев. Во все времена в каждом обществе существовали профи. Это те люди, которые профессионально выполняли то, чего другим было не под силу. Построить дом, спустить на воду корабль, обжечь глину и многое другое. Сегодня, в 21 веке, в услугах профи мы нуждаемся еще чаще. Все, что нас окружает, может в секунду просто поломаться, а починить качественно может только высококлассный специалист. Поэтому я всем рекомендую пользоваться приложением профи, специалисты которого помогут вам всегда
и во всем. Профи — это сервис поиска специалистов на все случаи жизни. Электрики, сантехники, парикмахеры, репетиторы, видеооператоры, аниматоры на детский праздник. Благодаря удобному мобильному приложению найти подходящего специалиста можно максимально быстро и просто. На главной странице в поиске выбираете необходимую вам услугу, например, помощь электрика. Отвечайте на уточняющие вопросы, выбирайте день и время для оказания услуги и, самое главное, предлагаете комфортную для вас сумму за выполнение задачи. Все максимально удобно, а для заполнения заказа достаточно всего нескольких минут. А если вы сами специалист, то для вас есть отдельное приложение «Профи для профи», в котором тоже легко зарегистрироваться и находить новых клиентов. Ссылки на «Профи для клиентов» и «Профи для специалистов» оставляю в описании. Переходите, а мы обратно в историю. Пара слов об одежде. Женский наряд — это длинное платье, крестьянская одежда — большая рубаха, штаны из мешковины, чулки, накидки. Ну, в общем, все, опять же, примитивно. Признаком элиты считалась, например, зубочистка железная, да? Кто-то ее вот привез с рынка, условно говоря, из какого-то викинга, из какого-то похода. И вот в одном из захоронений нашли захоронение двух богатых женщин. Их захоронили вместе с повозкой, с лошадьми. Это, вероятно, были знатные викингши. Вот, и зубочистку одной была. Это прям, ну, я не знаю, как, наверное, телефон вот такой. Ну и, наконец, последнее. Я в Инстаграме месяц назад спрашивал вас, что не так вот в этом рисунке викинга. В общем, там все не так, но самое главное — это шлем с рогами. У нас принято считать, что викинги эти суровые мужики, высоченные, и у них же шлемы с рогами. Ну, во-первых, они были не высоченные, да, они были небольшого роста. Во-вторых, никаких шлемов с рогами не было. Ну, вы вот представьте, мы в строю с вами деремся, и ты рогом меня задел. Ну, это вот за какая битва-то? У меня еще щит, здесь топор. Действительно находят шлемы с рогами в захоронениях викингов, в викингских курганах, но большинство ученых сейчас сходятся во мнении, это всего-навсего шлем, который использовался в ритуальных целях. Вполне возможно, каких-то злых духов отпугивать или что-то в этом роде. Запустите кота, пожалуйста. Смотрите, как он. И вот викинги выходят на просторы моря. Дракар — это судно, о котором я вам уже рассказал. Почему дракар? Потому что на носу вот фигура дракона такая устрашающая. 18 метров протяженность, где-то 18-20 метров, до 70 гребцов туда можно разместить. Гребцы, они же и бойцы, они гребут на веслах, а потом высаживаются и рубят всех, кого, значит, можно изрубить. Скорость, самая большая скорость, о которой говорят ученые нынешние, это 12 морских узлов. Для того времени это просто феноменальная скорость ракеты. Еще одно судно викингов, которое называется Снекар, это 60 гребцов. И, наконец, третья разновидность корабля называлась Кнор. Корабль, который использовался для торговли. И вот викинги выходят в открытое море. Сначала они действительно начинают торговать, что-то там выменивать, привозить на свои, значит, земли, выменивать что-то у европейцев. В какой-то момент они понимают, что торговля выгодная, только если это торговля, например, людьми. Кого-нибудь похватать и продать, например, на арабском рынке. Да? Это очень хорошо, потрясающе. Или там рабов увезти до Бухары. Ну, до Бухары, конечно, не доходили они в первое время, но это просто вообще маржа будет потрясающая. Но в какой-то момент викинги понимают, что вот с этими людишками, которые после распада империи франков, после распада королевства франков осталось, с ними можно вообще не торговать. У них можно все забирать силой меча. Они не умеют драться. Можно нападать, быстро всех рубить, захватывать скарб и уплывать. И все, они не окажут тебе никакого сопротивления. И вот этой эпохой экспансии викингов, ее первой датой считается лето 793 года. Это остров Линдисфарн, около Англии. 3 корабля или около того викингов прибывают, разносят к чертовой матери монастырь, который одиноко стоит там без охраны, выносят все, что можно из этого монастыря и исчезают. Вообще преимущество викингов в чем? Быстроходный корабль, он еще очень низкий, он сливается с волной. Еще нет никаких дозорных башен, нет никаких городов, которые выстроены в устьях реки или в заливах, в местах удобной высадки. Ничего этого нет, поэтому викинги быстро смекают, что можно быстро приплыть, изрубить. Все, что влезает тебе в дракар, можно забивать, а что не влезает, можно сжечь.
И вот начинают из викингов они возвращаться домой. Но это же просто праздник какой-то, а не жизнь. Посмотрите, кубки, франкские мечи, какие, значит, женщины красивые, утварь церковная, золотые украшения. Вот они, побрякушки-то. А это что такое? Что за экономика у викингов? Это экономика статусов. Вот сколько на тебе, значит, вот этой всего навешано, сколько ты можешь своей братве раздать, которая с тобой в викинг ушла. Такой ты, значит, ты ярл, такой ты и конунг. Мы представляем, что это были огромные армии викингов, которые нападали на Европу. Было 2 или 3 армии, все. В истории я о них позже расскажу. Нет, это ОПГ. 20, 30, 40 человек. Братва, что, поедем? Куда? Ну вот есть маза такая в Англию, например, да, поехать. Мы в прошлый раз там монахов грабанули, ну хорошо же было. Поехали еще, кто там с нами? Вась Петь там, кто еще? Ну еще Косой вот есть с соседнего фьорда, у него тоже 30 бойцов, давайте возьмем, хороший парень. И вот эта вся братва, которая живет по собственным понятиям, которая жаждет умереть в бою, которая не знает жалости, а главное не знает христианского культа, поэтому жжет церкви и выносит оттуда все, что может. Вот эта братва начинает терзать Европу. Смотрите, что происходит. В 793 году был разграблен этот монастырь, о котором я вам уже сказал. 795 год, викинги высаживаются в Ирландии. В 800 год викинги захватывают Шотландские и Оркнейские острова, да, то есть начинается захват Англии. В 810 викинги нападают на Фрисландию. В 830 они впервые доезжают до территории Франции. В 839 год они уже свое первое королевство в Ирландии образовывают со столицей Варме. 844 год – это осада Лиссабона. Посмотрите, где находится Норвегия, где находится Дания и где находится Лиссабон. 845 год – Гамбург и впервые Париж. Мы сейчас к этому еще вернемся. То есть набеги, они двигаются по прибрежным территориям. Здесь пришли 20 кораблей, высадились в устье Сены, что-то там сожгли, поехали дальше. И так они доходят до Бискайского залива, до Сан-Себастьяна и туда, до Сантьяго-де-Компостела. То есть они всю Европу обходят вот на этих суденышках. Откройте карту Европы, посмотрите, где находится Дания, где находится Норвегия, где находится Великобритания, где находится Испания. Сейчас без навигатора, в принципе, не доедешь из Дании до Испании, а викинги умудрялись сюда доплывать на своих кораблях. Испанию они атаковали с 2 побережий. Сначала атаки начались на побережье Бискайского залива, это там, где сейчас находится город Сан-Себастьян. Викинги укрепились во Франции, в устье Луары. И с побережья они ходили вдоль берега и доплывали, соответственно, до Сан-Себастьяна. Там в стране басков поживиться им было особо нечем, потому что население тут же уходило в горы. И они пошли дальше, в богатую Галисию. Галисия вам всем известна, это самое главное богомольное место Испании, Сантьяго-де-Компостела. Рядом с Сантьяго-де-Компостела огромный римский маяк, который так и называется, башня Геркулеса. Вот так он выглядит на картинке. И, собственно говоря, первый ужасающий удар викинги нанесли по Галисии. Первый удар был отбит, они никакой земли не захватили и отправились обратно на острова в Освояси. Кто поплыл в Ирландию, кто поплыл в устье Луары, там, где у викингов была база. В 844 году викинги наносят ужасающий удар по нынешней территории Испании, по нынешней территории Португалии. Это был один из самых страшных рейдов. Сначала Галисия, там уже ни в какие битвы викинги не вступали, они просто высадились у башни Геркулеса, сожгли близлежащие монастыри, разграбили их население, кого убили, кого угнали в рабство. Дальше на 50, по разным оценкам до 80 кораблей викинги пошли на Лиссабон, который тогда был под властью мусульманских эмиров, под властью арабов, под властью мавров, как их тогда называли. Гарнизон Лиссабона не продержался и 2 дней, город взяли и 13 дней его грабили, насиловали, резали, собирали все, что можно было собрать. И викинги поплыли на своих кораблях, на дракарах дальше, обогнули Португалию и очутились в Андалусии. Там они по реке поднялись вверх до города Севильи, до Севильи они не дошли, и захватили остров, который называется сейчас Исла-Минор, маленький остров, где для арабских эмиров, для эмира Кордобы разводили породистых лошадей. Викинги лошадей не очень любили, но тем не менее остров, естественно, они разграбили, обосновались там и начали атаку на Севилью. Они поднялись вверх по течению, население моментально из Севильи убежало, викинги разграбили город в течение 1 дня, но ночевать там не остались.
и ушли на корабли. Они подумали, что это западня, сейчас придет основное войско Эмира, но Эмир Кордова только начал собирать силы, и через 2 дня викинги вернулись, дограбили остальное, погрузили богатство на свои корабли и сказали местному населению, что если кто вернется в город, то их всех простят, и еще и пленников отдадут, поменяют на золото. Это была такая хитрость викингов, люди, они были вероломные, и они думали, что основная часть населения вернется обратно, им еще удастся пограбить. Они вернулись еще через 3 дня, в Севилью население не вернулось, вернулась небольшая горстка мусульман, стариков в основном. Они при приближении викингов укрылись в мечети, мечеть викинги сожгли, а население, укрывшееся в мечети, изрубили. С той поры эта мечеть называлась мечеть мучеников. И вот Эмир Кордоба наконец собирает войска и нагоняет викингов у Севильи. Викинги садятся на корабли и идут вверх по реке. Соответственно, в какой-то момент викинги сходят с кораблей, и тут уже арабы, тут уже мавры применили свой излюбленный прием мнимое отступление. Они отступили, викинги побежали за ними вслед. И вот сейчас, где находится аэропорт Севильи, там в результате ужасающей бойни войска Эмира Кордоба одержали победу. По одним данным, они 1000 викингов убили, 400 викингов пленили. По другим данным, 500 убили, 100 пленили. Но цифры для того времени ужасающие. Часть викингов успела отступить, сесть на корабли и с добром, значит, уйти вниз по реке к океану. Пленники были немедленно казнены, а головы пленников были повешены на пальмы в устрашениях. Собственно, основной вопрос. Вот передо мной крепость. Это другое побережье, это не Галисия, это Каталония, это Тоса-де-Мар. Ну, вот так выглядит типичное береговое укрепление. Как викинги могли эти крепости брать? Ну, смотрите. Первое, что отличало викингов. Дракар – это очень удобное судно. Оно с очень низкой посадкой. Оно достаточно большое. Они были разного размера, но самые большие вмещали до 180 воинов. Низкая посадка – это возможность слиться с линией горизонта. Они всегда подходили из тумана, всегда подходили внезапно. Что им эту внезапность обеспечивало? У викингов отлично работала разведка. Сначала приходили небольшие суденышки, высаживали людей под видом купцов. Люди внедрялись в местное население и отмечали: такого числа будет религиозный праздник, такого-то ярмарка. А здесь начались волнения против, значит, местного какого-то феодала. Население увлечено этими волнениями. Можно атаковать. И, собственно, вот так они из тумана бесшумно на веслах заходили и моментально брали крепость приступом. Для этого использовались баллисты, метательные всевозможные машины, которые метали камни, кошки, которые цеплялись за зубцы крепости и растаскивали крепость по частям. Существует устойчивое мнение, что викинги еще взбирались по топорам. Деревянные ворота замка, врубаются топоры, одни викинги страхуют нападающих щитом, и вот под черепахой из этих щитов подбегают люди, втыкают топоры, и по этим топорам люди вбегают на башню. Ну, я это в кино видел, вы это тоже в кино видели, и, тем не менее, есть исторические свидетельства, что в каких-то при осаде Парижа, например, такое было, такое применялось. В общем, стремительно люди брали крепости. Викингов отличала безукоризненная дисциплина, командующие давали четкие распоряжения, и простые викинги четко им следовали. Это очень дисциплинированная армия, и это армия, которая умеет одинаково хорошо биться и на суше, и на воде. Мавры после первого опустошительного набега викингов построят свой флот. И у них будет преимущество греческий огонь. Они будут использовать вещи такие, нафты, типа огнеметов. Они будут сжигать суда викингов. Но когда будет сближение мавританских кораблей и кораблей викингов в абордаже, в ближнем бою, викинги все равно будут побеждать. Но, тем не менее, вот флот Эмира после того, как викинги разграбили все и сожгли всю побережье Андалусии, Эмир выстроил до 300 кораблей и нанял дисциплинированных моряков. Суда до Тоса-де-Мар, здесь есть свидетельства, о которых мне рассказывали местные жители, что здесь какой-то, значит, викинг отбился от стаи своей, и здесь, значит, он высадился, у него здесь семья. Я исторических свидетельств этому не нашел. Вероятно, речь идет о походе 859 года, который сделали викинги под предводительством Бьорна Железнобокова. Они сожгли Галисию, потом они дошли до Андалусии. Там они столкнулись с флотом Эмира. Не удалось им высадиться. Они отплыли в Африку через Гибралтар. В течение 20 дней грабили и сжигали Марокко. Потом они приплыли сюда, и здесь викинги разделились на две части. Не здесь, не в Тоса-де-Мар, а туда дальше, за Барселоной, в Тартоне. Они разделились на две части. Одна часть ушла под предводительством Бьорна Железнобокова. Одна часть ушла грабить и жечь Прованс. Был сожжен Ним.
было сожжено Монпелье, и дальше викинги даже до Италии дошли и разграбили Пизу. А вторая часть высадилась, поднялась по реке до Памплоны, это север Италии, и там взяли в плен короля Наварры. За какое-то количество тысяч золотых викинги получили выкуп и, собственно, ушли обратно. Последний зафиксированный набег викингов на территорию Испании, это 968 год, это опять Галисия. Викинги высадились и, не встречая сопротивления, разграбили и Сантьяго де Компостела, и все прибрежные монастыри сожгли, и окопались там, сидели там 2 года, пока, собственно, граф Галисии не пришел с основными войсками, и только через 2 года он их оттуда вышиб. Вот такая вот ужасная вещь. Кстати говоря, с этими ужасными походами, действительно, викингами пугали детей. Их считали отродьями сатаны, потому что они же были язычниками, они резали народ и в домах, и в храмах, и во время праздников католических, им было все равно. И вот эти рогатые шлемы викингов, по одной из версий, придумали как раз монахи, что это дети сатаны, которые в рогатых шлемах высаживаются. Ни в одном захоронении викингов рогатых шлемов найдено не было. Возможно, они использовались в ритуальных шлемах, но в бою викинги их не носили. Вот эти все футбольные болельщики Дании, Исландии, Норвегии и Швеции бесконечные с рогатыми шлемами — это фейк. Никаких рогатых шлемов в бою викинги не использовали. Это очень неудобно. Поэтому это, конечно, историческая легенда. Вот одна версия, что она родилась в средние века от монахов, которые таким образом говорили, что это рогатые сатанисты. Вторая версия — это уже романтическая поэзия и литература 19 века, где викингов вот так романтизировали. Но еще раз посмотрите, вот такая вот крепость. Такую крепость брали приблизительно за 3 часа, не затратив вообще ни единой калории. Ну, шутка, конечно, калорий они затратили огромное количество. Вот эти свирепые, бородатые люди. Средним ростом, кстати, и викингов же принято считать, что они огромные были. На самом деле средний рост там 1,50 м, 1,60 м. Ну, фактически толкиеновские гномы. Вот эти вот бородатые толкиеновские гномы с топорами забирались на эти стены, вырезали население, скарб скидывали в дракары и уходили. Начинает Европа молиться: избавь, спаси нас от норманнов, потому что ничего невозможно им противопоставить. Еще раз, Франкская империя развалилась, там междоусобица, викинги этим пользуются. Но дальше начинается самое интересное. Первые походы викингов — это пограбил и уплыл к себе на зиму. И дальше ты, значит, пропиваешь, проедаешь все, что ты награбил, слушаешь скальдов и хорошо живешь до следующего июня. В июне ты опять уходишь в море. В какой-то момент викинги понимают: слушайте, а зачем уходить домой-то? Ну, эти же вот люди бессмысленные, которые не могут оказать нам сопротивление, давайте и зимовать там будем. Ну, что, будем жить в их домах. Все начинается в Ирландии, потом это продолжается в Англии, потом они селятся в устье Сены и живут на территории современной Франции. В общем, никто не оказывает сопротивления, только арабы, до которых они вот сначала викинги берут Лиссабон, потом они доедут вниз, поднимутся по реке и дойдут до Севильи. И только там мавры окажут им сопротивление, изрубят их, и 300 человек повесят, отрубят головы, и одну часть голов пошлют к себе в Северную Африку, посмотрите, с какими удивительными бардачами мы тут сражаемся, а другие начнут в их лодки бросаться. Никто не оказывает им сопротивления, кроме арабов, потому что арабы, в общем, более дисциплинированы, у них более четко структурированы войска. А вот викинги начинают расселяться по Европе, они уже никуда не уезжают. То есть у них нет уже спокойной зимы. Все думали: ой, сейчас лето, викинги придут, но зимой-то зимой можно пожить. Никто не приходит. Никакой зимы больше у Европы нет. Они грабят, просто не приходя в сознание, что называется. Они живут тут же на реке, вверх поднимаются, что-то уносят и приходят обратно. Причем против них невозможно организовать никакого карательного похода. Корабль быстрее коня. Поэтому если где-то там собираясь какое-то войско, они в дракары свои, значит, поскакали и уехали. Все, уплыли. Все, их нету, их не существует, их вообще совершенно невозможно поймать. Вопрос, который мучил меня и который, конечно, мучает вас. А как на этом судне можно доплыть до берегов Исландии или до берегов Соединенных Штатов Америки? Ведь викинги, как мы понимаем, открыли Америку, да, Винланд. Как они туда доплывали? Какая может быть навигация? Огромная волна, северные моря, туман, где-то айсберги, где-то в прибрежных водах ранний лед. Ну, существует несколько определений. Но первые викинги, отправляясь в морские походы, ориентировались по очертаниям прибрежной суши. Но это очень хорошо, когда ты плывешь, например, мимо какого-нибудь города-героя нынешнего Дюнкерка, да, в Ла-Манше. Тут тебе со всех сторон видна земля. Здесь у тебя Франция, тут у тебя Англия, ты примерно можешь сориентироваться. Не катит, потому что Атлантика, но она безбрежна фактически. Звезды и солнце.
тоже непонятно, как в тумане по звездам и Солнцу ориентироваться. И вот существует опять легенда, которая, как нынешние ученые считают, совершенно не легенда. Это так называемый солнечный камень или исландский шпат. Это такой прозрачный минерал, который они вставляли в керамический круг, и с помощью преломления Солнца они, значит, пытались каким-то образом вычислить свой маршрут. Все это домыслы. Мне представляется, что главным умением викингов были старые мореходы, которые передавали свое умение от поколения к поколению. Ну что, поплывем сегодня там туда-то, из Дании поплывем в Англию. Возьмем Ингвара. Он мужик опытный, он нас туда уже 10 раз водил, он примерно знает как. Я думаю, что вот плюс-минус это где-то было так. Понятно, что еще птицы были, да, на всех кораблях были вороны. Если ты потерялся, ты его отпускал, и дальше, конечно, очень весело. Если он не возвращался, значит, земля близко. А если он вернется, и что? Ну, то есть тоже это не выдерживает никакой критики, но тем не менее, в общем, все это было по наитию. Примерно когда-то мы туда ходили. Но тем не менее, посмотрите, доходили эти корабли, доходили дракары, и, в общем, вселяли они совершенно потрясающий ужас и наводнили страхом всю Европу, и практически всю карту Европы перекроили, как мы с вами позже выясним. 845 год. Это, в общем, одна из таких верхних точек, когда начинается эпоха террора, вот этих безнаказанных грабежей, которым викинги будут подвергать Европу еще там пару столетий. В 845 году армия под командованием Рагнара Кожаные Штаны захватывает и сжигает город Париж. Рагнар — полулегендарный король викингов, предводитель викингов, давайте все-таки держаться этой терминологии. Почему кожаные штаны? Значит, он в детстве якобы каким-то образом угодил в логово змей, но у него так какие штаны были, которые ему мама сшила из кожи, значит, быка или кого-то, что змеи его, значит, прокусить не смогли, видимо, кусали только в ноги. Вот, и, соответственно, он вышел. И вот этот вот потрясающий человек сжигает и захватывает Париж и получает еще после этого от короля Франции 7 тысяч серебром. Это какие-то совершенно невероятные деньги. И после этого викинги вообще впадают в какую-то эйфорию. Ребят, вас что, теперь убивать, что ли, не надо? Европа начинает платить им дань. Викинги приплывают вверх по Сене или идут вниз по Сене, или в каких-то других городах, значит, в приморских. Им люди начинают платить дань. Не грабьте нас, пожалуйста, вот вам деньги. Это, конечно, совершенно унизительно, но даже вас убивать не надо. Вас может теперь только приходить и грабить. И, в общем, с 845 годом связана легенда о великой армии викингов, о великой армии язычников, как ее средневековые хронисты называли. Значит, вот этот мужчина в кожаных штанах, Рагнар, он, разграбив Париж, ушел вниз по Сене к Нормандии, теперешней территории Нормандии. Вот, там он пограбил, и, собственно говоря, с остальными, значит, примкнувшими к нему бандитами, он решил, что Францию, в общем-то, невозможно же до конца грабить уже, ну сколько можно, мы уже тут несколько лет ее грабим, поплыли грабить Англию. И это великая армия язычников, вот это здесь ее истоки, потому что вот он с небольшой какой-то или там средней руки бригадой приплывает в Англию, и в Англии он высаживается в Нортумбрии в 865 году, и там местный король Элла II, корабли викингов садятся на мель, и он их каким-то образом уприходовал, а самого товарища в кожаных штанах обрек на мучительную смерть. Как гласит легенда, когда викинг ему сказал, что я Рагнар Кожаные Штаны, вот такая вот легенда есть, или люди Рагнара об этом скажут, говорят, легенда, что значит змеи его не берут, да, ну давайте посмотрим. Его посадили в яму с ядовитыми змеями, которые Рагнара до смерти закусали, он принял вот такую мучительную смерть. И, собственно, его сыновья, Ивар Бескостный, это тоже потрясающая кличка, кто-то считает, что он страдал размягчением хрящевых костей или что-то такое, какая-то у него наследственная какая-то мутация, какой-то мутаген у него был. И Хальфдан, это второй сын Кожаноштанного, они собирают великую армию, там уже огромное количество, 200-300 кораблей. И со всей мощью эта великая армия набрасывается на территорию Англии. Они захватывают в 867 году Йорк. В общем, в течение десятилетий они практически большую часть территории Англии захватывают. Англичане их зовут датчане.
они не разбирают никаких тоже шведов, норвежцев, все датчане, даны точнее. Вот все для них даны. В общем, даны захватывают все это дело, и таким образом еще столетия они где-то будут владеть большей половиной Англии. На этом языческая армия, Великая языческая армия или Великая армия викингов не заканчивает свою работу в прямом эфире. Они, пограбив Англию, они возвращаются во Францию. Это уже 885 год, через 20 лет. Огромная армия под предводительством Зигфрида и Роллона. Роллон пешеход. Почему пешеход? Он был настолько, говорят, огромный, что его не выдержал ни один конь. Вот эта армия, она в 885 году осаждает Париж. Они очень быстро подходят к городу, пока граф Эд парижский собирает, значит, откуда конницу, откуда пехоту. Войска приходят в окрестности Парижа по частям, и Роланд каждую часть уприходует, естественно. И по доброй традиции викингов, естественно, убиенных вешают тут же на деревьях, принося их в жертву, значит, Одину. Ну, чтобы, как говорится, воздать дань богам, потому что мы все-таки люди, которые верующие, мы же просто так не можем. Поэтому надо сделать человеческое жертвоприношение. Париж взять не удается, мешает этому чума, которая приходит, и она поражает оба лагеря. В общем, от викингов снова откупаются, и они уходят в неспасение. И, собственно говоря, здесь тот момент, когда викинги начинают уже не просто зимовать на захваченных территориях, они врастают туда корнями. Король Франции заключает с Ролло договор. Договор называется Сен-Клер-сюр-Эптский договор. Вот без листа бумаги не выговоришь. Что важно в этом договоре? Викингам отдается Нормандия. Теперь это их удел. Они приносят вассальную клятву королю Франции, причем там тоже с ней связана забавная история, что надо ноги было поцеловать французскому монарху. Но Ролло, как мы знаем, уже его даже конь не мог один вместить, а тут какой-то король такой Франции, который же сам от полукоролевства. Поэтому он сказал, я ноги целовать не буду, мне западло, потому что я человек по понятиям живущий. Вот есть у меня там сотрудник, он сейчас вам принесет присягу. А сотрудник то ли оступился, то ли специально короля за ногу схватил, король упал. Вот, понятно, да, что это унизительно. А сделать ничего нельзя, потому что нет сил воевать с викингами. И им отдается Нормандия. И вот в этот момент викинги начинают врастать корнями. Дальше бесчинства европейские, конечно, продолжаются. В 968 году разорена и сожжена Галисия, епископа Сантьяго де Компостелло убивают. Дальше, в 980 год, это набеги на Англию. В 986 году они достигают Винланда, то есть берегов Северной Америки, и пытаются ее колонизировать безуспешно. И вот здесь, в общем, начинается следующая история. Викинги начинают врастать в землю. Что это значит? После того, как Ролло пешеход получает в Нормандию, он становится... Это потом станет герцогство нормандское, но согласно летописям титула герцога он не носил, его называли принцепс. Но все равно в любом случае он становится континентальной аристократией. Что это означает? Вот он сидит у себя в Нормандии, он теперь сам живет на суше, и сейчас приедет братва, который его может тоже пограбить. Во-первых, везде начинают в Нормандии строиться замки, в устьях рек, в бухтах, везде, где флот может причалить. Надо контролировать территорию. С королем договоренности очень простые. Ролло обязуется перед французским королем защищать его от викингов. Понятно, как защищать. Никак не защищать, но это дает большой кругозор. Король просит тебя прислать ему армию. Ты говоришь, я не могу прислать по-братски, потому что мне надо же викингов, чтобы они вас не захватили. А вот вина или зерна, это тоже нельзя, мне же надо воинов кормить. То есть он важен только для тех, кто живет на этой территории. Французский король где-то далеко, а я ваш тут властелин, и я буду делать, что хочу. А дальше приплывает его братва и говорит, Ролло, как у тебя здесь? Я слышал, тебе какого-то там этого герцога, что ли, дали или кого-то. Он говорит, да, нет, я теперь, да, аристократия. Да, сидит у него борода уж шелковистая. Его, значит, ногти научили ножом подстригать. Ему говорит, в смысле, а Париж ты поешь жечь-то с нами или Руан? Он говорит, не, по-братски, ребят, не могу, потому что я теперь тоже сам из этих. Он говорит, как ты из этих? Я не совсем из этих, то есть, я с вами не пойду, потому что это там не по понятиям будет. А нас-то пропустишь грабить Париж? Это, пожалуйста, мы же с вами как бы родственники. Очевидно, что опять, да, это экономика влияния, экономика силы, экономика статуса. Они возвращаются, викинги, к себе на территории и говорят, слушайте, а Ролло-то наш он же был вор. А сейчас он какой-то герцог там. И вот эти дурачки из Парижа приезжают к нему, какие-то там свитки ему от короля носят. Он там поднялся-то, ого-го, во.
И викинги начинают таким образом пытаться устраивать свою государственность. Что примечательно, уже во втором поколении у Ролла, жену его звали Поппа, кстати, вы будете, наверное, смеяться, скорее всего, но это было так. Действительно, у него жена была Поппа, пишется это с одной П или с двумя, это совершенно не важно. У них родилось двое детей, одного из них звали Вильгельм. Что это примечательно в этом имени? Это франкское имя, это уже никакой не Харальд, не Свен Ушастый, не Барбос Трехзубый, это абсолютно европейское имя, они ассимилируются. И ровно так же входит в их жизнь христианство. Да, долгое время викинги будут поклоняться двум богам. Вот здесь у нас есть Иисус Христос, а здесь у нас есть Один. Мы ему на всякий случай тоже отгрузили 25 трупов, чтобы он не обижался. Так просто на всякий случай так удобнее. Как приходит христианство? Это же тоже статусная вещь. В какой-то момент я допускаю, я фантазирую, да, ну вот тот же Ролло сидит с каким-то епископом и говорит, вот скажи, епископ, почему ты епископ-то? Он говорит, ну как, я посредник, собственно, между вот Богом и людьми простыми. Ну, посредник, конечно, Папа Римский, мой руководитель, но я-то тоже здесь, в общем, окормляю паству. И что, они тебя слушают? Ну, конечно, слушают. Но подожди, а как получается? Вот есть король, как бы, а есть вот ты, например, да, и какая между вами разница? Он говорит, так королевская власть-то, она же от Господа Бога. Его же коронует-то, Папа Римский ему корону дает. То есть все через храм делается. Ролло понимает, что храмы несут важную вещь. Значит, они, собственно говоря, узаконили власть вот этого, значит, человека, которого мой охранник за ногу дернул, король Франции. Значит, мне надо тоже каким-то образом здесь присуседиться, потому что я, получается, пока не настоящий. Начинается строительство храмов, начинается вот такая вот христианизация. Еще раз, все исключительно ради статусности. Вчера ты главарь шайки, если ты конунг, под тобой 25 таких шаек, а сегодня ты уже вполне себе европейская элита. И вот они организовывают здесь, в Нормандии, герцогство Нормандское викинги организовали. Внизу в Сицилии они организовали Сицилийское королевство. Все, норманы становятся участниками вот этих вот аристократических вельможных процессов, которые происходят в Европе. Здесь следует еще сказать о землях славян, да, потому что есть одна из устойчивых теорий нормандского происхождения власти, значит, в Киевской Руси. Викинги колонизируют не только Европу, они колонизируют побережье и терроризируют побережье Средиземного моря, Черного моря и даже Каспийского моря. То есть славян похватали в рабство, довезли до Хазарии или до Волжской Булгарии. Там продали втридорога. Заработали деньги. Вот так это происходит. И, собственно, путь из варяг в греки, он так и был сформирован. Вот он из варяг идет, и вот он идет в греки. Вот этот торговый путь. А торговали разным и шелками, и оружием, и людьми. Собственно говоря, также викинги, весь этот путь из варяг в греки, он проходит через Новгород, и он проходит по территории земель славян по рекам. В чем еще преимущество судов викингов? Они одинаково хороши и в море, и на мелководье, и в реке, и на море они совершенно нормально ходят и везде пользуются одинаковым преимуществом. По преданию, викинги, варяги захватывают Новгород и сжигают его, и захватывают прилегающие к нему земли. И, собственно говоря, в какой-то момент новгородцы опять приходят в себя и оккупантов прогоняют. Но поскольку Новгород понимает, что дальше так продолжаться не может, в 862 году они приглашают к себе Рюрика. И Рюрик, собственно, почему все вот наши государи, мы Рюриковичи, да, вот те, которые до Романовых были, они ведут свой род от Рюрика. Рюрик это что такое? Рюрик это имя Рорик. Вот Рорик. Рорики были абсолютно нормальным скандинавским, нормандским именем. Вот такой, собственно говоря, викинг засел в Нижнем Новгороде. Ничего страшного, он ничем не отличается от Ролла пешехода, который засел в Нормандии. Ничем не отличается от викинга, который засел, значит, на Сицилии. Вот таким образом они врастают в землю. И, собственно говоря, с этим же связан и закат эпохи викингов. Миф об их непобедимости начинает тлеть, потому что европейские государства от Англии до Франции начинают собирать регулярные армии. И регулярные армии, потому что викинги, еще раз, да, высадились с кораблей, поубивали, засадили, уплыли. В пешем строю они рубятся хорошо, а конного строя, знают, но, в общем, они не приспособлены к этому. Регулярная армия на равнине их разбивает. Короли начинают укреплять устья рек и бухты. Монастыри и города начинают отъезжать, в основном монастыри начинают отъезжать вглубь территории, чтобы с реки их невозможно было захватить. Следующий момент. Викинги
в жизнь викингов входит христианство и входят титулы, которые им раздают, значит, европейские короли. Это еще один момент, который достаточно сильно влияет на викингов. И вот этот их кочевой грабительский образ жизни, он заканчивается. И викинги становятся вполне себе участниками европейской политической жизни. Конечно, они еще воюют, у них междоусобица, они друг друга начинают рубить за норвежский престол. Вот тогда только начинается, это 11 век, вот тогда начинается формирование датского королевства, норвежского королевства. Датчане, кстати говоря, если вы поговорите с датчанами, они всегда вам скажут в беседе за стаканом: норвежцы — это кто? Норвежцы — это наша территория была, норвежцы. Мы их ярлов рубили в капусту, просто как за здрасте. И они нам все время присягали. Это сейчас они какая-то нефть у них, они какие-то независимые. Мы тут датчане, мы главные. Никаких других викингов нет, только мы. Норвежцы вам в ответ скажут то же самое. Но, тем не менее, начинается формирование этой государственности. Ну и шведы, кстати, вам тоже то же самое скажут, что они самые главные были. Вот. Начинается формирование государственности в Швеции, в Норвегии, в Дании. Все, начинается эпоха королевств, когда нормандские вот эти бандформирования, они приобретают уже черты монархии. И самое главное — деньги. Да, мы начали с того, что торговля лучше, чем земледелие, потому что оно приносит больше денег. Работорговля лучше простой торговли, потому что еще больше денег. А захват чужой собственности приносит в разы больше денег, чем все остальное. Как только денежные отношения изменились, как только грабить стало не получаться, викинги бросили то, что перестало приносить им прибыль. В конечном итоге, если ты герцог Нормандии, а не глава ОПГ, у тебя есть территория, у тебя есть крестьяне, у тебя вот есть уже доходы, которые ты, в общем, даже без войны получаешь. Это гораздо более прибыльнее и безопаснее. Это тоже стало одним из решающих факторов заката эпохи викингов. Многие нанимаются в охрану, в личную гвардию, в Константинополе воюют. Какие-то викинги даже доходят до арабов, и у арабов есть какие-то викингские отряды на вооружении. Но все это уже носит совершенно осколочный характер. И эпоха викингов начинает угасать. Ее финальной датой считается 1066 год, когда Харальд Хардрада вторгся в Англию. Он вторгся в Англию, потерпел поражение, войско его было разбито. Но в том же 1066 году, через некоторое время, нормандский герцог Вильгельм Завоеватель, потомок того самого Ролла Пешехода и жены его Поппы, высаживается в Англии, захватывают Англию, и вот эти нормандские захватчики на долгие века становятся властителями Англии. Вот таким образом из ребят, которые когда-то на утлом суденышке доплыли до монастыря, сожгли его и пограбили, до Вильгельма Завоевателя. Вот так лежит путь викингов. Что викинги оставили нам в наследство? Во-первых, все вот эти вещи, о которых можно сериалы снимать, это уже много. Про их устные памятники я вам уже сказал, и здесь я хотел бы обратиться все-таки к цитатам, потому что я вам обещал, и процитировать старшую Эдду. У меня выписаны некоторые цитаты, которые я вам сейчас расскажу. Да простит меня верхняя Эдда, но это очень близко к вот этому пацанскому кодексу понятий. То есть весь этот пацанский кодекс, он что же из жизни взят? Улица живет же, в общем, по волчьим законам, как и викинги тогда жили. Вот смотрите, в старшей Эдде. Кто молчать не умеет, тот лишние речи заводит нередко. Быстрый язык накличет беду, коль его не сдержать. Что это значит? Следи за базаром, правильно? Доволен глумливый, коль гостя обидев, удрать ухитрился. Насмешник такой не знает, что нажил гневных врагов. Что это значит? Если ты где-то, значит, вот кого-то обидел и думаешь, что тебе это сойдет с рук, то, конечно, тебя всегда настигнет братва и покарает за это. Люди друзьями слывут, но порой на перу подерутся. Распри всегда готовы возникнуть, гость ссорится с гостем. Тоже совершенно понятная вещь, да. Я обещал вам про пир рассказать, это все тоже, что на пиру надо следить за собой и за своими речами. Пусть не велик твой дом, но твой он, и в нем ты владыка. Кровью исходит сердце у тех, кто просит подачек.
Ну, практически не верь, не бойся, не проси, да? Муж не должен хотя бы на миг отходить от оружия, ибо как знать, когда на пути копье пригодится. Тоже абсолютный кодекс 90-х, да, надо всегда ходить с оружием, потому что неважно, неизвестно, сегодня ты пошел в ресторан, а все закончилось стрелкой. Вот она, старшая Эдда. Собственно говоря, понятно, что если мы более литературно будем говорить, мы найдем связи и с песней царя Соломона, и, может, даже какие-то параллели с буддизмом усмотрим, а уж с христианством-то тем более. Но, тем не менее, все это больше похоже, конечно же, на такой вот кодекс чести, если хотите, или набор понятий, по которым, значит, жили викинги. Скальдическая поэзия, руны, это все используется, вы можете все это увидеть в современном дизайне, особенно в скандинавском. Весь этот бетонный минимализм, это все вот из какие-то вот эти формы курганов, это все пришло из эпохи викингов. Лыжи, само слово «скио», это слово, обозначающее деревянные дощечки. Викинги на них передвигались по снегу, когда-то для развлечения, а когда-то и потому что нужда гнала. По снегу тяжело очень ходить, а на лыжах перемещаться довольно легко и просто. Мореходство. Конечно, викинги научили Европу ходить на кораблях. Именно из-за викингов мавры стали создавать свой флот, англичане стали создавать свой флот. Нормандские корабли, которые в 1066 году привели Вильгельма Завоевателя на английский престол, вот оттуда Англия владычица морей, и потом Британия владычица морей. Все корни, вот они, опять же, в захвате викингов. Викинги перекроили карту Европы. Я вам уже сказал, здесь Нормандия, тут Сицилия, здесь Русь. Вот люди, которые, в общем-то, так или иначе управляют достаточно важными территориями на политической карте Европы. Нормандское завоевание приводит Англию к системе феодальных отношений. Это тоже, в общем, зачатки нормандского вторжения лежат в том самом договоре, который французский король подписал с Ролло пешеходом. Экономические традиции Англии, Ирландии, Шотландии, города, многие ирландские города были основаны викингами. Я вам сказал, что Первое королевство было в Ирландии основаны викингами. То есть, в общем, это, с одной стороны, беспощадные вот эти вот ОПГшники, а с другой стороны, смотрите, эти люди как сильно повлияли на историю Европы. Я вам обещал в конце рассказать, как Bluetooth связан с викингами. Смотрите, если вы возьмете логотип Bluetooth, это две руны, которые обозначают словосочетание Харальд Синезубый. Это король Дании. У него был дефект синий, а скорее всего черный, то есть почерневшие зубы. Его звали Харальд Синезубый, потому что блау в языке викингов означало не совсем то, что сейчас обозначает синий цвет. Скорее, все-таки это был более черный. Так вот, Харальд Синезубый — это человек, который крестил Данию. Да? С его помощью христианство пришло в Данию. Его, конечно, после этого в междоусобной войне убил собственный сын, но, тем не менее, он остался в истории таким образом. А вот что сообщает нам Википедия, почему, собственно говоря, именем Харальда Синезубого, Bluetooth они назвали. Он правил Данией и частью Норвегии и объединил враждовавшие датские племена в единое королевство. Подразумевается, что Bluetooth делает то же самое с протоколами связи, объединяя их в один универсальный стандарт. Я, честно говоря, до момента создания этой передачи этого не знал, теперь знаю, и теперь вы тоже знаете. Вот такая была эпоха викингов. Можно долго рассказывать о мифологии викингов, еще более детально разбирать походы. Но, в общем, вот за этот час, наверное, уже с небольшим, я попытался вам рассказать тему, которую знаю и очень сильно люблю. Спасибо вам большое за внимание.